Напрягите оба полушария своего мозга и все интуитивные догадки впредь подкрепляйте логикой. Начинается стереометрия. Первая задача на поиск угла между скрещивающимися прямыми. В основании четырехугольной пирамиды SABCD лежит прямоугольник со сторонами 6 и 8. Длины боковых ребер даны некоторых, и нужно доказать, что SA высота пирамиды. Затем будем искать угол между прямыми SC и BD. Сейчас я изображу все, что нужно, но вот это вот фронтальное ребро, SA, которое будет называться, учтите, это не высота, до тех пор, пока вы это не докажете. Впрочем, скоро мы это докажем. Воспользуемся при этом волшебной теоремой, между нами будем называть ее 4P. Подумайте, что за аббревиатура. Очень классная вещь, помогает во многих задачах. Расшифровывается так: признак перпендикулярности прямой и плоскости. Давайте-ка его вспомним. Если прямая перпендикулярна к двум пересекающимся прямым, лежащим в плоскости, то она перпендикулярна и всей плоскости. То есть, если бы нам посчастливилось доказать перпендикулярность SA к АБ и АД, из этого бы следовала перпендикулярность вообще ко всей плоскости. Думаю, начать стоит с малого. Вот треугольник SAB. Посмотрите на числа. Здесь же выполняется теорема, обратная к теореме Пифагора. 85 это 64 плюс 21, значит угол SAB прямой. Та же самая история с треугольником SAD. Сторона SD отлично заменяет гипотенузу прямоугольного треугольника. Ну что ж, мы дважды использовали теорему, обратную к теореме Пифагора, и по признаку 4P получили то, что нужно. Фух, теперь самое время найти угол между прямыми SC и BD. Для этого осуществим параллельный перенос прямой SC. Мы ее перенесем в среднюю линию треугольника SAC. Пока я описываю формально наши действия, подумайте, какой угол вообще мы ищем. И как мы его будем искать, конечно же. И интересует нас уголочек DON. Вот он желтый появился. А найдем мы его самым общим методом, вычислив все стороны соответствующего треугольника. Вот, например, DO. Это же половинка от BD. А BD легко найти по теореме Пифагора. По той же великой теореме найдем SC будет 11. А NO средняя линия. То есть половина от 11. DN, я даже не поленюсь записать, тоже находится по теореме Пифагора. Если эти вычисления оказались для вас слишком мощными, возьмите паузу и как следует подумайте. А затем запишите теорему косинусов для треугольника DON, выразив в сторону DN. Там как раз будет удвоенное произведение сторон на косинус угла между ними. И равен этот косинус окажется 14,55, если я не ошибся в склонении числительных. Ответ же найдется как аркосинус соответствующего числа. И все, задача готова. Мои аплодисменты тем, кто ее осилил. Вы молодцы.